Приехали. Доброе утро, девчоночки. Я делаю панкейки мужу своему. Вот такие вот они высокие, красивые. Ну так, на скорую руку. Тямуля? Анч, дай Мишу гаман. Кажу, дай мне полотенце. Такие панкейки выходят, гляньте, такие красивые. Кафе-латте. Манджи. Sei subito. Ascolta. Buonissimo. Гляньте, нет, чтобы взять. Ну что, девчоночки, застыло мое чудо. Вот. А сейчас я буду его полностью шпурить. Все. Вот эти вот все пики нужно снимать, чтобы осталась такая вот пористая поверхность, вроде как. Короче, таким образом снимаем все. Остался эффект пористого такого кирпича. Надо хорошо зачищать, и понятно, что с телефоном я этого делать не могу, вот, потому что не хочу угробить свой телефон. Все, когда закончу, будем смотреть. После того, как зачистили, надо это все, пыль эту всю убрать. Здесь много пыли, много прям. Таким образом всю пыль убрать, потом приступим к декору. Так, девочки, я его покрасила. Вот так вот. Цвет такой необычный, странный, но у меня вся комната в таких цветах, поэтому я его не оставляю белым. И вот теперь я красила из баллончика, снять не смогла покраску. Вот теперь мы делаем фактуру именно от кирпича пористого такого. Ну, не кирпича, а камня. Вот. Берем и затираем. Вот так. Делаем это все. Кропотливая работа. Надо меньше кусочек оторвать, потому что так неудобно. Сейчас я вам покажу примерно, как это должно быть. Стирается быстро бумага. И прорисовываем между кирпичами вот эти штуки. Вот. И он будет вот такой вот фактуры. Короче, эта работа долгая. Ну, вот так вот. Делаем вот так вот. Девочки, я на завершающем этапе. Но он еще не высох внизу. Я не доделала его. Ну, в общем, смотрится вот это так. Вот. Я еще здесь огонек поставлю. Вот. Свечки нужно купить. Вот. Ну, в общем, я даже елку уже притащила. Кот в надежде смотрит на елку, не поймет, что это. Ну, смотрится это вот так. Сейчас включу свет еще. Вот
при дневном свете не очень видно. Вот так, девчоночки. Вот наш каминчик практически, почти закончен. Девчонки, сделала такую масочку я. Такую. Купила мне Света. Такая на ощупь приятная. Глина, наверное. Вот. Пока лежит у меня маска на морде лица, я вам почитаю, что написала моя дочка старшая. Она уже уехала. Короче, нашла. Вчера, когда убирала, наревелась чуть-чуть. Это то, что чувствовал ребенок, когда я уехала и оставила их на Украине. Вот. Я напомню, что Сашу я забрала через 8 месяцев сюда, в Италию, а Свету младшую забрала через год, потому что бывший муж мне не давал разрешения сюда забирать, так как у меня не хватило ума, не было ума, и я записала его отцом, хотя замужем за ним не была. Мы прожили 15 лет в гражданском браке. Вот, так зачитаю вам. Вот, чтоб писал мой ребенок. Вот что чувствовала моя дочь. Мне кажется, все это началось тогда, когда уехала моя мама. Внезапные резкие перемены в жизни оставили след. Каждый день я жила ради того, чтобы снова увидеть ее, чтобы наконец-то началась новая жизнь, без старых воспоминаний, без слез. Поэтому я Поэтому я закрылась и почти не помню ничего из тех времен. Хочу все забыть, прошлого нет. Но я помню, что первый раз увидела, как люди носят маски, как обманывают, глядя в лицо и смеясь. Узнала, что такое быть белой вороной, улыбаться, когда хочется плакать. Мне было очень одиноко, и я не знала, что буду делать дальше. Со мной вместе со мной все это переживала моя сестра. И мама, когда уезжала, очень меня просила за ней присматривать. И я присматривала. Я не подавала вида, что мне плохо. И все время ее успокаивала и говорила, что все будет хорошо. Но все же я тогда была одна. Да, со мной была сестра, но ей было еще хуже, чем мне. Я столкнулась со взрослой жизнью, и она была очень тяжелой и сложной для понимания. И в этот момент рядом не было мамы, хоть мы и поддерживали связь каждый день. За это время мы отдалились немножко. Все проблемы и вся ответственность легла на меня. Все упало на мои плечи. И я боялась, и этот страх не давал мне идти вперед. Стараюсь не зареветь, девчонки, это капец. Я старалась быть очень собранной, очень серьезно относилась к поездке, когда мама сказала, что паспорт готов, и я могу приехать к ней. В это время проснулась моя самостоятельность. Я поняла, что уже не такая маленькая, и мне уже не так страшно, как было. Первый раз я ехала так далеко, без семьи, одна. Была напряженная атмосфера. Сейчас, секунду. Когда носишь маску, всегда что-то чешется. Но до отъезда я поехала в другой город, в котором никогда не была. Это Одесса. Она поехала к мальчику своему, к Роберту, с которым сейчас живет. Ну шо, мамкаешь? Вот. Это была небольшая прогулка, небольшая поездка, небольшое путешествие. С каждым днем волнение увеличивалось. Эта поездка отвлекла меня от стресса от предстоящего путешествия. С каждым днем волнение увеличилось. И когда я наконец села в машину,
Этот день настал, мои руки дрожали, а в голове путались мысли. Передо мной открывался новый мир, что было устрашающим и радостным одновременно. Представляете, что ребенок пережил? Вот так вот. Так, я всего 8 месяцев не видела ребенка. Она была... Ну, дети без меня, ну, считай, почти год были, да? А есть же мамы, которых детей не видят. Я знаю одну такую, которая детей не видит уже 8 лет. Приехала в Италию. Вот здесь она осталась. Не замужем. Собирается только. Вот она работала... Ну, к детям так и не ездила. Хотя у нее есть документы, все есть. Может спокойно уехать. Без проблем. Дальше читаем. Вот, это же 3-й лист. Когда мое путешествие началось, груз ответственности упал внезапно на меня. Мне казалось, я не выберусь из этой груды проблем. Не смогу найти правильный путь. Это было похоже на жизнь на другой планете. Я попала на другую планету с другим языком, обычаями и особенностями. Да, я мечтала об этом, но моя детская наивность не подозревала, сколько трудностей спрятано на этом пути. Я долгое время чувствовала себя чужой, как пришелец. Хоть и учила историю Италии, учила язык, все относились ко мне очень-очень хорошо. Я знала, что жить в другой стране – это большое преодоление большого количества страхов. Я учила историю Италии, пыталась почувствовать местный колорит и понять его. Но я была как будто слепа и глуха, чтобы чувствовать это. Я почти на каждом шагу я падала, но научилась вставать и вскоре адаптировалась и поняла, что к чему. Это путешествие было полно страхов и разочарований, но открыло новую сторону меня. Вот так вот. Вот что, вот именно, вот что пережил ребенок, да, за, скажем так, за 10 часов своей жизни. Как вот деткам, у которых уезжает мама, не хватает вот именно тепла материнского. Вот было его, а потом раз его и нету. Я не знаю, как для меня это было этот год, который я была здесь в Италии без детей, был мучительным. Я так страдала, просто мой муж, он не мог смотреть, как я страдаю. Он говорил: все, поехали, заберем их. А я все думала, надо Саше школу закончить. Вот Саша школу закончит, пусть не буду срывать ее. Вот, и надо же подготовить и квартиру, девчонка. У меня не было документов. Вот, он был в Германии. Да, он мне помог немножко деньгами, когда я Сашу Свету забирала. Но это была не столь ощутимая помощь. Я считаю, что сделала сама. Но он мне дал помощь моральную. Он вселил в меня уверенность, что все будет хорошо. И у меня есть человек, на которого есть опереться. Вот. И вот Саша опять уехала назад на Украину. Вот. Она там со своим мальчиком, у них все хорошо. Она учится, работает. Вот. Они живут на квартире, все у них хорошо. И надеюсь, все будет хорошо. Но в любом случае моя дочь всегда знает, что есть дом, есть люди, которые любят, и наши двери всегда для нее открыты. Пока. Любите своих детей. Наслаждайтесь каждым мгновением, проведенным с ними, потому что это бесценно. Все, пока, девчонки. Хорошего дня.